ты мне скажи, ты зачем сюда пришла? Зачем я сюда пришла? Угу. Помочь тебе. А тебе это зачем? Зачем это мне? Ну да, ты же могла не согласиться, не прийти. Почему? Ну зачем это тебе надо? Зачем мне нужно тебе помочь? Потому что я считаю, что ты не больной. Если бы я сейчас увидела, что ты больной, я бы здесь не осталась. И ты хочешь мне сказать, что ты понимаешь, что ты можешь сделать? А ты знаешь, ты мне сам расскажешь, что ты нужно сделать. Я тебе уже сказал. Что? Искренность? Искренность, которую я в тебе не вижу. Которую в тебе, скорее всего, нет. Почему? Почему ты Да, потому что это все зачем? Что а я вот делаю? Сейчас. Что я делаю? А что ты делаешь? Ну хочу с тобой, вот ты говоришь, у меня нет искренности. А как, а как для тебя проявить? Проведение... Ты сейчас что делаешь? А как ты хотела? А как ты хотела? как ты считаешь, что я должна проявить искренность? Тебе нужен стандарт, стандарт поведения, да? Тогда нет. ты можешь знать, что я тебе делать, сказать... и тогда это будет для тебя искренне. Я хочу так? Узнать, так, тебе проявить свою искренность. Зачем? Она либо есть у тебя, либо нет. Если Жень, ты уходить, не хочешь отсюда уйти? Утили, у меня уже... Жень. Вот ты вот ты говоришь ты искренне. А я для тебя Женя. Давай так, ты уходишь, и я тебя не хочу больше. Нет. Не остаюсь. Я буду здесь с тобой жить. Серьезно. Смотри, я вообще классно. Я себя. Сначала с Знаешь, я считаю, что лучше ты не приходил. Почему? Ну же то все, что я думал, только сейчас подтвердилось. Да. Да. И вместо того, чтобы помочь мне. <смех> Женя, смотри. <смеху>. <смех> блин, прости, пожалуйста, я не знала, блин, прости. Я честно, я почувствовала я... я... каким-то непонятным образом более натяжение. Потому что ты думаешь о другом о жизни, о какой-то том жизни. А здесь не делаешь весь. вид, что ты саморазговариваешь, причем говоришь, что ты разговариваешь искренне, причем говоришь, что ты еще при этом что-то чувствуешь. Подожди, как я могу... Подожди, как я могу что-то чувствовать? Что подожди, как я могу что чувствовать? Мы с тобой общаемся ровно ну, минут 15-20. Mm -hmm. ну. И что такое, что я тебе сейчас пришла, влюбилась, сказала, о, пришла, пожалуйста, такое? я тебе... Ну, ты как раз я это и делаешь. Ну, как ты хочешь? Ну, как ты считаешь, что я должна сделать? Прийти, э, и сказать, я тебя люблю, и ты скажешь, да, ты из ну, как? Что я должна сделать? Откуда я знаю, что ты должна делать? Я не знаю. Я либо вижу, да, либо не вижу. Это как цвет. Красный, синий, он есть, я его вижу. Либо его нет, я его не вижу. И все, я не знаю, как. Я не понимаю, я же тебе объяснил что произошло, что, я, что со мной произошло и как я сюда попал. Я поняла, что ты сюда попал вообще очень-очень случайно. Я хочу понять, смотри. Стоп,